Так, короче, система такая. Надо греть всю металлоконструкцию полностью, чтобы после влаги краска на ней держалась. Потому что заводской грунт, я не знаю, что-то туда добавили не так, но она впитывает влагу прям очень сильно. Поэтому приходится греть заводской грунт и наносить огнезащитное покрытие. Ну, уже, по крайней мере, половину почти сделали. Осталось всего лишь чуть-чуть, всего лишь ничего до конца и потом на второй этаж.